Два слова без протокола. База. База. Три с половиной, 3. Толстякам поклал. Значит, поклал. Зацепил. Пусть так и лежит. Шевелится? Хай шевелится. Села. Это свободно. Ровно, ровно. База. Вот здесь не меняем вот это. Вот. Постоянная, пока. Это прижми. Опа.
база. Полтыкам. База и база. Можешь вот так. Можешь вот так. Сейчас давай. Вот заметка. Шире, уже. Полтыкам. Почему же я неправильно делаю? Так это ж я... Фух. На широкий. Фу, вот так же ж, правильно. Правильно? На широкий. Это широкий рез получается, так? Обратно на мелкий. А нам надо на мелкий более, да? А что так ставили? Вот так было. На широком. Ну. На узком. Давайте сюда. Тогда придется развернуть отсюда. А что я сюда клиню? Вот здесь кинуть, хай стоит, чтобы не спадало. Неправильно. Правильно. Теперь берем отсюда. Так, як оце база, вот эта база и вот эта база, выставляем брусок на эту базу. Понял? Пойдете? Ровно. Вот. Так. Сейчас поставим. Подводим. Так. Ровно. Нет, на деревяшку. Нормально? Угу. Чуть-чуть вот подкосить. Поспешил я там. Надо остановить пока.